Предстакапс – профессиональное средство против простатита. Это натуральный препарат для профилактики и избавления от аденомы, хронического и острого простатита. Предстакапс – это настоящая революция в лечении хронического простатита. 20 тысяч мужчин в СНГ уже забыли о боли и проблемах мочеиспускания. Шаг 1. Уходит боль, рези, жжение в паху и пояснице. Шаг 2. Мочеиспускание становится стабильным, нечастым, снимается воспаление. Шаг 3. Восстанавливается эрекция, организм укрепляется, простатит не возвращается. Состав Предстакапс говорит сам за себя. Это абсолютно безопасное средство для мужчин старшего поколения. За счет уникальной формулы и концентрации активных компонентов, витаминов снимается воспаление, восстанавливается эрекция, простатит не возвращается. Мужской организм работает как швейцарские часы. Важно помнить, что нередко простатит протекает бессимптомно. Препарат Предстакапс необходимо принимать каждому мужчине старше 30 лет раз в полгода для профилактики простатита. Начните лечение сейчас и станьте абсолютно здоровым. Мы гарантируем полную конфиденциальность при получении вами заказа. Никто кроме вас не узнает о содержимом упаковки. Чтобы заказать Предстакапс по специальной промо-цене, переходите по ссылке в описании к этому видео. Поторопитесь.